И перед началом этого духовного размышления я попросил бы, чтобы мы обратились к Господу, сидя на своих местах, не вставайте, для того, чтобы Господь благословил нас, чтобы Он послал Духа Твоего Святого. Наш великий Господь, Ты наш Учитель, от Тебя мы хотим слышать Слово, которое Ты сегодня приготовил, побудил, чтобы каждый из присутствующих, каждый, кто смотрит нас через трансляцию, мог найти свои ответы на вопросы, которые сегодня его тревожат, с которыми он пришел к тебе сегодня. Об этом просим Тебя во имя Иисуса Христа. Аминь. Сегодняшнее духовное размышление основано на тексте Священного Писания, и главный вопрос сегодняшнего размышления мы также исходит из него. И записан он в Матфея, 20 главе, 16 текст. Это слова нашего Господа, Спасителя Иисуса Христа. «И будут последние первыми, и первые последними, ибо много званных, а мало избранных». Особенно нас будет интересовать последняя часть. Много званных, но мало избранных. Достаточно сложные тексты, множество вопросов возникало в разные периоды времени и в современное время. Но я не хотел бы сегодня вдаваться в теологическое разъяснение этого текста, а больше обратился бы к практической стороне этих слов. Давайте с вами подумаем о том, как мне стать избранным Божьим человеком. Что должно в нас быть такого, чтобы Господь мог претендовать на нас? Я специально слово это применяю, претендовать, потому что Господь всех хочет призвать, да? Мы знаем, что Он всех спас и всех призвал, всех пригласил. Но не каждый спасется. Что должно в нас быть, чтобы мы могли быть избранными Божьими? Да, уже начали отвечать. Спасибо. Рассмотрим и ответим на этот вопрос в свете Священного Писания. Что нам Библия говорит об этом? Я попросил бы каждого открыть слово. Я надеюсь, что вы пришли с каждым с рукописным, с печатным, точнее, с электронным, да, у каждого есть это слово, ибо вы знаете, слово есть Иисус Христос, да, и получается, когда мы приходим на собрание с Библией, Словом Божьим, мы приходим с Господом. Итак, я выделил 7 условий или 7 признаков, как хотите называйте. Может быть, их будет больше, вы можете самостоятельно выделить больше этих условий, но я определил и сегодня хотел бы поделиться 7. Итак, для того, чтобы стать Божьим избранным, необходимо соблюдать следующее. Вы знаете, первое, на что хотел бы обратить ваше внимание, что от нас это не зависит. Первое всегда, что мы должны помнить, что избрание Божие – это воля нашего Господа. И никто до конца не может быть уверенным или сказать, что Господь меня точно избрал.
хотя есть предпосылки, да, и мы отчасти можем быть уверенными, но до конца это принадлежит нашему Господу. И мы должны это признавать, должны этому доверять, что это по воле Господа. И об этом я больше не буду говорить. И вот основные дальше 6 идут. Первое – это нужно поверить, что есть Бог. В Священном Писании написано: «А без веры угодить Богу невозможно, ибо надобно, чтобы приходящий к Богу веровал, что Он есть, и ищущим Его воздает». Что такое вера? Ответ мы также находим в Евреям, 11 главе. Вера же есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. Вера – это значит доверять. Как же должна формироваться вера человека в Бога, и какую веру хочет видеть Бог в своих избранных детях? Вера в Бога должна быть не формальной, не слепой и не фанатичной. С одной стороны, вера может быть формальной, то есть для галочки, для внешнего вида. С другой стороны, вера может быть очень фанатичной и слепой в то же время. Она должна строиться не на видении, как говорит апостол Павел, ибо мы ходим верою, а не видением. 2 Коринфянам 5 главе он пишет. Также вера должна строиться не на чувствах, ибо чувства человеческие обманчивы, и не на чудесах, поскольку сам сатана будет творить различные чудеса, чтобы совратить человека с истинного пути. Смотрите, вера должна быть не на то, что мы просто видим, ибо Господа увидеть мы не можем. Вера также основана не на чувствах. Иногда говорят: вот я чувствую, вот сегодня меня влечет это, а завтра меня влечет вот это. Когда спрашиваешь этого человека, а на чем основано? Я чувствую. И не на чудесах, что, казалось бы, как можно не на чудесах быть основана вера? Именно в последнее время, помимо чудес, мы должны основывать свою веру на чем-то еще более прочном. Ибо апостол Павел пишет: «И неудивительно, потому что сам сатана принимает вид ангела света, и потому невеликое дело, если и служители его принимают вид служителей правды, но конец их будет по делам их». Он Коринфянам пишет. То есть чудеса тоже не являются основанием. Что же тогда? Вера человека в Бога должна строиться сознательно и разумно, чтобы он ясно понимал, чего от него ожидает Бог и что он сам должен делать для своего спасения. Мы должны понимать, что мы делаем сейчас и для чего Господь нас призвал. Такая вера основывается исключительно на Слове Божьем, на Библии. И здесь мы приходим к второму условию избрания Господа или второму признаку. Это Слово Божие. Услышав и прочитав Слово Божие, следует в нем пребывать, то есть исполнять. Библия – это Слово Иисуса Христа. Это Христос есть Слово. Другими словами, мы, читая, проникая в изучение страниц Священного Писания, приобретаем самого Господа, потому что сам Иисус Христос есть Слово. Можно сказать, вторым условием является пребывание во Христе. Слово стало плотью и обитало с нами. Иисус говорит: «Если пребудете в Слове Моем, то вы истинно Мои ученики». И мы знаем из Священного Писания, из истории
Иисуса Христа, что Он, будучи на нашей земле, Сам очень часто прибегал к Слову. Да? Он цитировал Священное Писание из Ветхого Завета, хотя Сам являлся Словом. Как Иисус все свои решения и поступки обосновывал Словом, как Он говорил? Написано. Да? Всегда Его ответ начинался со слов «написано». И также нам следует не отступать от этой Его привычки. Не отступать от Библии ни на йоту, не прибавляя и не убавляя. Писание предупреждает: не прибавляйте к словам Его, чтобы Он с большой буквы не обличил тебя, и ты не оказался лжецом. Притчи написано. Также во Второзаконии, 4 главе, 2 стихе мы читаем, как Моисей увещевает: не прибавляйте к тому, что я заповедую вам, и не убавляйте от того. Почему Господь так серьезно обращает наше внимание, чтобы мы остерегались искажения Слова Божьего? Священное Писание содержит божественную силу, которой христианин может побеждать. Если человек прибавит что-нибудь, да, или убавит, то это будет уже не Слово Божье, а человеческое, соответственно, не имеющее никакой силы, не ведущее к жизни, но к погибели. Почему так получается? Мы находимся на территории великой духовной борьбы между злом и добром. Поэтому каждый участник, каждый житель нашей земли, каждый человек является участником и в то же время мишенью. Полем битвы является наш разум. Поэтому кому удается завладеть этим разумом, да, тот и хозяин. Не получается быть как бы нейтральным. Овладевая разумом, дьявол получает полный контроль. Поэтому, когда человек пытается как-то иначе трактовать Священное Писание, или говорит о том, что не только Священное Писание является авторитетом, я могу и сам являюсь авторитетом, то он встает на территорию сатаны. Ибо мы не всегда знаем, что делаем. Попав под влияние сатаны, человек уже не может сопротивляться, его силы слишком слабы. У Бога же совершенно другие принципы. Он дает человеку чистое, все, что нужно, Он дает человеку через Священное Писание. И дает Он для защиты нам. Слово Божие – это могучее духовное орудие. Ибо Слово Божие живо и действенно, и острее всякого меча обоюдоострого, пишет Павел. Как можно пользоваться этим оружием? Как вы пользуетесь этим оружием? Это вопрос сегодня очень практический. Если мы пользуемся оружием раз в неделю, может раз в месяц, или периодически, раз в год, то Господь не сможет нас защитить. Рано или поздно в наш разум закрадываются та или иная ложь. Апостол Павел пишет: «Братья мои, укрепляйтесь Господом и могуществом силы Его, облекитесь во все оружие Божие, чтобы вам можно было стать против козней дьявольских. Для сего примите все оружие Божие, чтобы вы могли противостоять в день злый, и все преодолевши устоять». Поэтому я и выделил особым образом один из важных условий и признаков избрания Господа. Господь не сможет, если мы будем пренебрегать чтением и изучением Слова Божия. Но это чтение не должно быть формальным, это чтение должно быть заинтересованным, чтобы в нашем сердце было желание открывать, чтобы мы
испытывали такое же желание, как мы испытываем в жару. Что мы испытываем? Какое желание мы испытываем в жару? Жажду. Да, пить. Вот представьте себе вот такое же сравнимое желание. Помните, да, когда Иисус встретил у колодца женщину? Очень наглядный пример. Такое же желание. Вот сегодня мы испытываем жару, да, и как хочется нам пить. Представьте, вот Господь также хочет нас, такое же чувство развить и дать нам это чувство, чтобы мы желали чтения Слова Божьего. Итак, первое, у Господа вся воля, да. Второе, то, что мы должны верить, что Господь есть, да, и вера должна быть не формальной и не фанатичной. И третье, мы должны быть со Христом, и это то же самое, что мы должны читать Слово Божие. Итак, идем дальше. Третье. Четвертое. Четвертое, что нам нужно сделать, это признать себя грешником и прийти к Богу покаянием. Иоанн Креститель говорит следующее: «Кто внушил вам бежать от будущего гнева? Сотворите же достойный плод покаяния». Что это значит, достойный плод покаяния? Два фактора можно считать. Что? Да, оно должно быть действенным. Два фактора могут считаться предпосылками к покаянию. Первое – это признать себя грешником. Давид в Псалме пишет: «Ибо беззаконие мои я сознаю, и грех мой всегда передо мною». Если мы будем считать себя безгрешными людьми, если мы будем считать себя, что я уже все победил, то мы стоим на опасном пути, на очень шатком. Я больше даже скажу, что мы перешли на другую сторону. Поэтому первый фактор, без чего покаяние не происходит, это постоянное понимание. Вы знаете, иногда в христианской жизни мы видим чудесное избавление от того или иного греха, да, или привычки, и радуемся этому, но на этом нельзя останавливаться. Мы должны просить Господа дальше: «Господи, покажи мне, в чем я дальше должен исправиться». Второе – это скорбь сокрушенного сердца. Второе – это действия какие-то. То есть скорбь не просто мы скорбим и просто удрученное состояние. Нет, скорбь вызывает определенные желания. Желания вызывают определенные действия. Действия оставить тот или иное, то, что Господь нас указывает сделать. «Но и ныне еще, говорит Господь, обратитесь ко мне всем сердцем своим в посте, плаче и рыдании. Раздирайте сердца ваши, а не одежды ваши, и обратитесь к Господу, Богу вашему». То есть мы должны постоянно обращаться к Господу за силой, которая поможет нам действительно иметь достойный плод покаяния. Что-то делать мы должны, и об этом мы еще поговорим. Любовь и благость Бога являются глубочайшим мотивирующим фактором покаяния. Вы знаете, понимание того, что Господь любит нас, что Он дает нам все потребное для нашей жизни, дает нам силу и желание действительно покаяться по-настоящему. Все отдать в Его руки. Павел говорит к римлянам: «Или пренебрегаешь богатство благодати, не разумеешь, что благость Божия ведет к тебе к покаянию». Также подтверждает Петр эту мысль. «Бог долготерпит нас, не желая, чтобы кто погиб, но чтобы все пришли к покаянию». То есть Божье действие в нашей жизни также вызывает нас действительный настоящий плод к покаянию. Очень важно также в процессе покаяния играет роль молитва. Молитва – это вообще неотъемлемая часть
в условии покаяния. Ибо все мы делаем через молитву. Когда же ты молишься, войди в комнату твою и, затворив дверь твою, помолись Отцу твоему, который в тайне, и Отец твой, видя тайное, воздаст тебе явно. Это Матфея 6:6. Очень многое, что происходит, очень много перемен, которые происходят в жизни христианина, происходит именно через молитву. Поэтому 4 – это покаяние через молитву. Молитва – это общение Бога с человеком. Следует искренне и откровенно рассказать Богу обо всем, что меня тревожит, обо всех моих желаниях, а после этого предоставить и поблагодарить Бога за то, что Он уже услышал и послал свою помощь. Ответ может последовать сразу же, а может последовать и не сразу. Вы знаете, тут я могу привести личный пример из своей жизни. Вот в моей жизни я знаю, что есть категория молитв, которые Господь отвечает сразу. Ну или практически спустя несколько дней, буквально можно сказать сразу. Вы знаете, какая категория молитв? Я поделюсь с вами об этом. Я был очень рад открыть для себя. Это молитвы не конкретные о чем-то там. Пошли мне Господь здоровье, там, или деньги, или работу, или примирение с кем-то. Нет. Это молитва категории, когда мы просим: Господи, покажи мне волю Твою. Покажи, что Ты хочешь в моей жизни. Для чего Ты проводишь меня через это, через другое. Вот такие, знаете, молитвы Господь отвечает лично в моей жизни сразу. И этот ответ не просто какой-то размывчатый, но очень явный, конкретный. Я когда-то молодежи на уроке субботней школы говорил уже. И я призываю тоже вас, братья и сестры, молитесь молитвами доверия. Не полагайтесь на разум свой и не просите готовые решения, чтобы Господь ответил на какие-то ваши готовые решения. Не ставьте Господа в рамки в молитве. Предоставляйте Ему полную свободу. Скажите Ему, что Ты хочешь, Господь? Какая Твоя воля в этом? Я не понимаю иногда Тебя, но я верю, что Ты меня ведешь. И Господь отвечает на это. Сомневающийся подобен морской волне, ветром поднимаемой и развиваемой. Да не думает такой человек получить что-нибудь от Господа. Вера играет основополагающее в молитве. Итак, 4 – это покаяние через молитву. Идем дальше. 5. Необходимо присоединиться к Божьему народу, потому что среди них пребывает Бог, и Слово Божие может услышать во всей Его полноте только там. Апостол Павел пишет: «Чтобы ты знал, как должно поступать в Доме Божьем, который есть Церковь Бога Живого, столб и утверждение истины». Вы знаете, в современное время есть такие тенденции в современной церкви, в нашем тоже адвентизме, что церковь – это не обязательно. Главное, что я знаю истину, она в моем сердце, я могу и дома, и в моем сознании, это личное. И церковь здесь никакого отношения не имеет. И мы охладеваем, мы не приходим на собрание, не общаемся с братьями и сестрами, и постепенно, и я даже испытываю это, и также искушаем такими мыслями, охладеваем и перестаем и даже с Богом потом общаться. Поэтому не будем оставлять собрание. В этом есть большое, огромное искушение.
И дьявол старается всеми силами внушить в нас, что Церковь Божия – это уже пройденный этап, что не обязательно иметь какое-то служение, не обязательно иметь общение внутри церковного. 5. Нужно заключить личный завет с Богом через водное крещение по примеру Иисуса. Я бы здесь даже добавил, что когда это возможно. Бывают ли такие случаи, мы знаем в примере из Священного Писания, что человек не успел принять крещение. И таких много было случаев. Но если у нас есть возможность, если мы живем в спокойное время, то нам нужно заключить личный завет. Тогда приходит Иисус из Галилеи на Иордан к Иоанну и крестится от него. Иоанн же удерживал его и говорил: «Будешь ко мне». Но Иисус сказал ему в ответ: «Оставь теперь, ибо так надлежит нам исполнить всякую правду». Тогда Иоанн допускает его. Бог готов принять каждого человека и лично заключить с ним свой завет. Иисус говорит: «Приходящего ко мне не изгоню вон». Поэтому одно из важных также условий принятия нас Господом, избрание нас Господом, является наше открытое исповедание, исповедание нашей веры перед всеми при заключении завета. Даже здесь можно развить мысль, и вы знаете, что крещение очень связано и с Духом Святым, то есть это принятие Духа Святого в свою жизнь. 6. При заключении завета с Иисусом необходимо признать Его законодателем, царем и быть действенным исполнителем Слова Божьего. Вот этот последний 7 пункт, который хотел бы вам обратить внимание, он настолько практичен, что все несколько было в теории, но если мы не будем исполнять то слово, то Иаков пишет: «Будьте же исполнителями слова, а не слышателями только, обманывающих самих себя. Но кто вникает в закон совершенный, закон свободы, и пребудет в нем, тот, будучи не слушателем забывчивым, но исполнителем дела, блажен будет в своем действовании». Только на такого человека Бог может претендовать. За ним Иисус придет во второй раз на нашу землю. О таких людях Иисус говорит: «Никто не может похитить их из руки моей». Очень важно быть именно исполнителями слова, но не только слушателями. Во время прощальной вечери Иисус сказал своим ученикам: «Истинно, истинно говорю вам, верующий в Меня дела, которые творю Я, и Он сотворит, и больше сих сотворит, потому что Я к Отцу Моему иду». Иисус всегда в своей проповеди обращался к действиям. Он призывал своих учеников и призывает и по сей день быть исполнителями. Если я всем сердцем захочу следовать за Иисусом и исполнять Его повеления, Он мне поможет, потому что Господь сам сказал: «Ибо без Меня не можете делать ничего», в Иоанна 15:5. И тогда я смогу вместе с апостолом Павлом сказать: «Все могу в укрепляющем меня Иисусе Христе». Кто хочет творить волю Его Отца, тот узнает о сем учении. Итак, давайте мы подытожим. Первое. Какое было условие, какой признак?
вера, да, и до этого я еще говорил, что все воля Божия, да, признание, доверие. Второе, Слово Божие, да, это пребывание во Христе, это чтение Слова Божия. Третье, покаяние через молитву, да, понимание того, что мы грешные люди, и мы должны покаяться. Четвертое, необходимо присоединиться к Божьему народу, да, понимание того, что мы должны быть в церкви. Шестое, заключить завет. И седьмое, быть исполнителем слова, но не только слушателем. Итак, сегодня перед человеком открыты два пути. Эти благословение и жизнь, да, и проклятие и смерть. Об этом мы читаем в 28 главе Второзакония. Хотя эти два пути были предложены Израилю, они всегда предлагаются и каждому из нас, так как мы являемся духовным Израилем. Ибо апостол Павел пишет, да, что мы сейчас являемся не те, кто по природе является иудеем, да, или народом Божьим, но кто по вере Авраама, тот является настоящим сыном или дочерью Авраама. Обрезание ничто и не обрезание ничто, но все в соблюдении заповедей Божьих. О каких заповедях Павел говорит? Речь идет о двух заповедях. Первое, возлюби Господа Бога своим сердцем и всей душой твоей, всем разумением твоим. И вторая, возлюби ближнего твоего, как самого себя. На сих двух заповедях утверждается весь закон и пророки. Эти две древнейшие заповеди Господа, они были расшифрованы, да, на горе Синайской. Именно мы должны их исполнять как духовный Израиль. Сегодня потомки Авраама, израильский народ находится наравне со всеми, да, со всеми другими народами, в том числе и нашими. Давайте же будем доверять Богу, будем подчиняться Его воле и исполнять Его заповеди. И тогда мы воистину станем избранными Божьими. Аминь. Давайте обратимся к Господу в одной молитве. Наш великий Господь, Ты избираешь, приглашаешь нас. Помоги же быть людьми, которые не только слышат приглашение, но и действенно принимают, которые откликаются, которые верят в Тебя, находятся в присутствии через Слово, молитву с Тобой. Мы просим Тебя, помоги же, чтобы в конце нашей земной истории Ты сказал, что про нас, что хорошо, добрый и верный раб, войди в радость Господина Твоего. Помоги нам быть верными Тебе до конца. Во имя Иисуса мы благодарны за все, что имеем. Аминь.